Всем привет, кто смотрит это видео. Разобрал я свой Ирбис ДТР-ку, 250-ку. И просто офигел от того, что мы купили. Купил его недавно, значит, диагноз какой был? Он не рабочий, я его купил. Мы его купили. Диагноз какой был? Типа, слетела цепь с коленвала, распредвала. Цепь, которая приводит привод, распредвала. Значит, накинул я цепь, сделал набалдажник такой, чтобы она больше выпирала. Ага. Ну, покатался 2 дня. Думаю, что-то стучит. Ну, вот конкретно такой стук, прям ужасный стук происходит. Думаю, ну, блин, стучит. Думаю, надо что-то разобрать. Надо разобрать, посмотреть, что же такое. Вдруг там делов каких-то наделают еще, не дай бог, там кусок поршня оторвет. Ага. А до этого мне еще хозяин такой рассказывал, что двигатель он разбирал, по ушам мне протер, значит. Но бог ему судья. Ладно, что уже поделаешь. А вот теперь самое интересное. Вот. Вот, видите? Как я на этом мог ездить, я не представляю, честно. Как это вообще так возможно? Вот, блин, капец просто. И тут куска поршня нету, ни хрена себе. Я просто в шоке. Но так валит. Да, без поршня, без половины поршня, но валит. Вот я дурак, еще в отсечку давал. Опупенно. Как не повезло просто. Как он не развалился и не задрал мне вообще все. Я не понимаю. Ужасно. Ну, цилиндр. Как цилиндр. Ну, блин, вот здесь чуть-чуть такие потертости. Чуть-чуть потертостей. Не знаю. О, так видать, наверное, будет. Такая прям полоса где-то сантиметра 3. Ну, это вот то, что он долбил. Вот это вот. Не, главное, еще не задратый. Это такие легкие потертости, причем. Главное, не задратый. Еще корка. Еще корка, значит, была. Точнее, есть распредвал. Я не понимаю, как надо было, на чем надо было, на каком масле ездить, чтобы произошло вот такое. Я не знаю, как бы это показать. Но, блин, вот сфокусировалось вроде. Ну, в общем, ступенька здесь вот от этих краев. Миллиметра, наверное, 1,5 или 2. Что делать, хрен его знает. Ну вот как можно было двигатель донести, до такого состояния довести? Как это возможно было? Мне просто жалко. Это капец. Это ужасно. Да, кстати, долго искал, как можно не снимать двигатель с рамы. Долго искал в нете, в ютубе, там, какую-то информацию, как можно снять двигатель
как можно разобрать двигатель без его снятия? Никак. Вот отвечая на вопрос, никак. Два варианта. Либо выкручивать шпильки, но шпильки выкручивать опасно. Может или резьба погорится, или что-нибудь. Вариант прост. Откручивайте все, что видите, по креплениям, по ушам, по креплениям. Потом вот здесь вот есть такое крепление будет. Вот оно. Вот сюда вот ставится. Вот сюда. Его тоже снимаете. И просто-напросто двигатель на левую сторону чпуньк, наклоняете. Снимаете головку, цилиндр и смотрите, какая у вас беда. Вот так, в общем. Ой, бля, это пипец. Это капец. Финита ля комедия. Что еще могу сказать? А больше вроде и нечего говорить. Ладно. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Это такое не по тематике видео. Хотя не по тематике. Буду по тематике ремонта такого выкладывать в дюхе. Ну это вообще нет слов. У меня просто нет слов. Это капец. Ужасно. Ой. Ладно. Всем пока.